Вас приветствует информационная служба канала БТБ в студии Виктория Третьяк. Не менее 30 украинских военных погибли в результате обстрела боевиками из системы залпового огня «Град» подразделений сил АТО в районе поселка Зеленополье Донецкой области. Об этом сообщил советник министра внутренних дел Украины Зарян Шкиряк. По его словам, жертв в итоге может быть больше, поскольку разрушения значительные. Пресс-секретарь АТО Владислав Селезнев подтвердил, что среди наших военнослужащих серьезные потери. Их точное количество сейчас уточняется. И, как отметил Селезнев, оценка этим событиям будет дана на самом высоком государственном уровне. При обстреле террористами позиций пограничников в Луганской области погибло четверо военнослужащих. Об этом сообщает госпогранслужба. Среди убитых замначальника Восточного регионального управления полковник Игорь Момот. По информации пресс-службы ведомства боевики стреляли по позициям пограничников из установки град. Четверо горняков погибли и 16 ранены в результате попадания снаряда в автобус в Червонопартизанске. Об этом сообщают в ДТЭК. И, как рассказывают свидетели, транспортное средство буквально разорвало на две части. Подробности произошедшего выясняются. В целях недопущения подобных трагедий компания приняла решение о приостановке работы ряда предприятий в регионе. Накануне в результате ожесточенных боев с террористами вооруженные силы Украины взяли под контроль пропускной пункт Червонопартизанск. Об этом, об этом заявил министр обороны Валерий Гелитей, президенту э, Петру Порошенко. Кроме того, силы то полностью освободили от боевиков город Северск Донецкой области. Сейчас он находится под полным контролем украинских военных. Над Гурсоветом поднят государственный флаг. Также наши бойцы взяли под контроль пограничный пункт Изварина в Луганской области. Yeah. <laughs> В городе Краснодон Луганской области в результате попадания снаряда на территорию шахты погиб мужчина. Две женщины получили ранения. Это произошло в 6 утра. Сейчас пострадавший находится в центральной клинической больнице Краснодона. В результате инцидента полностью уничтожен контрольно-пропускной пункт предприятия. В одном из цехов разрушена крыша. Также разгромлены подсобные помещения. Массовой гибели людей не произошло по той причине, что рабочий день на шахте начинается в 7 утра. И в момент попадания снаряда работников на предприятии еще не было. Два человека погибли и двое ранены в результате подрыва на мине в Север-Свердловске. Об этом сообщает начальник отдела по связям с общественностью Луганской милиции Татьяна Пагукай. По ее словам, на месте происшествия следственная оперативная группа не выезжала из-за проведения в этом районе боевых действий. Террористы взорвали два автомобильных моста над железнодорожными путями в Донбассе. Об этом сообщили в пресс-службе управления МВД. Информация о терактах поступила от местных жителей. Сначала боевики разрушили транспортный переход на трассе Лисичанск-Северск. В результате один пролет упал на железнодорожные пути. А спустя час в районе станции Майорская бандиты взорвали мост на дороге Горловка-Дзержинск. Обломки путепровода перекрыли движение на перегоне Никитовка-Делива. Напомним, в понедельник российские диверсанты Подняли воздух, мост, недалеко от Славянска, по которому ехал грузовой поезд. Вблизи поселка Оленовка, Волновахского района, террористы, угрожая оружием, захватили инкассаторский автомобиль. Об этом сообщил спикер информационно-аналитического центра СНБО Андрей Лысенко. На нем инкассаторы перевозили 3 миллиона гривен, что предназначались для пенсий и социальных выплат. В Оренбуру также и сообщили, что российские СМИ снимают постановочные и провокационные обстрелы Луганска. По словам спикера информационно-аналитического центра СНБУ Андрея Лысенко, террористы выдают себя за украинских военных и открывают огонь по жилым кварталам. В городе Луганске зафиксированы неоднократные факты съемок российских телеканалов постановочных обстрелов террористов, которые выдают себя за украинских военных с использованием национальной символики. Эти факты свидетельствуют о реальной угрозе мирному населению в местах, где появляются российские журналисты. Надсовет по вопросам телевидения и радиовещания дал сутки провайдерам на отключение российских каналов, которые они продолжают незаконно ретранслировать на территорию. Украины. Об этом сообщила член надсовета Ольга Герасимюк на своей странице в Фейсбуке. По ее словам, ранее надсовет в своем иске компании Торсат попросил суд признать программы четырех российских каналов, а именно Первый канал, Всемирная сеть, РТР, Планета, Россия 24 и НТВ Мир, не отвечающими законам Украины Европейской конвенции о трансграничном телевидении. 25 марта Киевский административный суд принял решение приостановить трансляцию этих каналов в Украине на время рассмотрения иска. Однако... Несмотря на это, провайдеры Донецкой и Луганской областей не исполнили решение суда и продолжили вещание российских каналов в эфир. Террористы на Донбассе жестко избивают и пытают людей, а также заставляют писать сепаратистские лозунги собственной кровью. Об этом и других нарушениях прав человека идет речь в отчете международной организации Amnesty International по ситуации на востоке Украины. Правозащитники составили список из 100 мирных жителей, которые захватили в плен вооруженные боевики. По их информации, людей чаще всего похищают и удерживают по политическим мотивам. Однако немало и фактов, когда террористы используют похищение и пытки для того, чтобы держать население в страхе или с целью выкупа. Напомню, ранее стало известно, что донецкие боевики освобождают пленных за 20 тысяч долларов. Житомирский бронетанковый завод до конца года поставит военным более 150 обновленных бронемашин. Их полностью восстанавливают и модернизируют из устаревших образцов. Ранее завод работал в основном на экспорт. Госзаказ составлял в среднем 10%. В этом году государство затребовало втрое больше техники. На уникальном производстве побывал и Александр Пантелеймонов. Более полутора сотен бронемашин наши войска получат со специализированного завода под Житомиром. Здесь восстанавливают и модернизируют технику, которая, казалось бы, уже не сможет сдвинуться с места. В последние годы предприятие больше работало на экспорт. Госзаказ составлял до 10%. Ведь за границей модернизированные машины на расхват. Эти машины мы э, уже делаем три года, но постараются они не на сборной силы Украины, а идут пока за границу. Машины хорошие, машины отличные, берут их с удовольствием. И действительно, из обычного бронетранспортера здесь могут сделать мобильный госпиталь или машину технического обслуживания очень высокого качества. Технику обновляют полностью, от корпуса до резинок уплотнителей. При этом две трети от всех запчастей изготавливают тут же. В этих ремонтных цехах бронетехника, как будто бы рождается заново. Здесь ее полностью разбирают, модернизируют, и после этого она становится быстрее, крепче и современнее. Более сотни обновленных боевых машин с Житомирского завода получит восьмой корпус вооруженных сил Украины. Сейчас подразделение принимает участие в антитеррористической операции на востоке страны. Военные говорят, ломаться машины стали реже, но полностью выведенную из строя технику приходится заменять новой. При этом выездные бригады завода уже отремонтировали 400 бронемашин в зоне Ато. Электрообеспечение машины ⁇ это основная проблема. Все остальное второстепенно. Наши механики стали более опытными, меньше поломок, и экипажи могут проводить ремонты. Проводить Заказ от Министерства обороны расписан до конца года. Специалистам придется как следует потрудиться. Ведь над полным восстановлением одной боевой машины бригаде ремонтников приходится работать почти месяц. Но результат налицо. А эту боевую машину пехоты завод подготовил для наших вооруженных сил. Чтобы восстановить ее, пришлось изрядно потрудиться. На это ушло 2000 человека часов. Военная промышленность Украины, хоть и понесла серьезные потери за последние десятилетия, все же по-прежнему остается конкурентоспособным игроком на мировом рынке. При этом свою армию готовы обеспечить лучшим вооружением в самые сжатые сроки. Нужен только государственный заказ. Вот мы ее отремонтировали. Вот, допустим, вы видели, вот, которая уже от готовой продукции. Мы ее отремонтировали. Мы ее поставили, или там в войсках ее поставили на хранение. Есть такие понятия, чехол, получехол, кокон, там законсервировали, насыпали, чтобы влаги нигде не было. Постоянно проветривается, просыхает все. И она 20 лет простоит. А пока на одном из крупнейших в СНГ заводе по модернизации бронетехники работают с воодушевлением. Ведь самая приятная и важная работа – это работа для своей армии, говорят инженеры, механики и испытатели Житомирского бронетанкового завода. Александр Пантелеймонов, Тарас Чкан, ВТБ. И далее полезная информация о мировых и украинских индексах, а также ценах на энергоносители. До встречи.